Ходит на букву, кстати. Алло, пожалуйста. Пуки, пуки, пук. Я тоже уважаю дедушку, он любит, когда на него какают просто. Это брат. Привет. Чё там, где Дениска-то? Да я тут. Дениска, ты тут? Да. А, Дениска? Денис! Дениска! Маленькая писька! Дениска, маленькая писька! А Дениска, маленькая писька! Нету? Чё, не видишь? Нет, не вижу. Я чё бы через этого следила? Я тебя позвала, ты как этот, как собачонка. На команду. Дениска, ко мне. Дениска. Лежать, Дениска. Дениска, Дениска. Почему у тебя мое любимое имя, а? Тебе надо было, знаешь, как это, Акакий. Своим ебалом тебе только имя Акакий надо. У меня любимое имя Кирилл, Денис, Вадим, Андрей и Глеб. Вот мои любимые имена. Ну, еще Мирослав. Самое мое любимое. Ну, первое мое любимое Денис имя. Но тебе с твоим ебалом надо было Акаки придумать. Классная прическа, спасибо. Понял, Акаки. Чего, блядь? Акаки. На ламода. А Саша? Саша, а при чем тут имя Саша? Мне никогда не нравилось имя Саша. Оно вообще никому не нравится. Но я любила человека с именем Саша. Саша, это Санина. Всех Александров забаньте, надо трансляции, чтобы я их тут гадов не видел в 13 лет. Ну и ладно. Ну, блин, это дело вкуса. Кто там? Маша имени. Вот мне не нравится свое имя Маша. Что за имя такое дебильное? Машонка, блин. Не знаю, мне не нравится. Я бы хотела, чтобы меня как-нибудь там по-другому звали. Да даже Настей лучше. Настей все шлюхи. Тебя вряд ли кто-то полюбит. Дениска, ну если тебя полюбили, такого уёбища, то меня подавно. Ну, если таких страшных-то любят. Какая кошка? У меня и кошки нету. Скажи Денису, что на ламоде скидки. Дениска, на ламоде скидка. О, блядь, серьезно, я побежал. Скидки на ламоде, Дениска. Бля, Дениска, побежал, Дениска, пацаны. Голос, Дениска, голос, голос. Да ладно. Денис, голос. На ламоде скидки. Дениска. Скидки на ламоде. Дениска, голос, голос, голос. Дениса, голос, голос. Что-то. Нет, Дениска, что-то он не отвечает. Он на ламоду уехал. Денис, какая-то Алина ждет тебя, чтобы ты ее отвез. Куда-то. Куда? В бухгалтерию. Передай привет Кириллу. Я что, тебе телефон на радио, что ли? Я сейчас стрельну. Только попробуй. А я не буду сдерживать себя. Нет, не знала. А что? Ой, Дениска, правда, тебя уже девушка. Честно, я бы от тебя ушла. Я бы не только к рокеру ушла. От такого с маленьким хуем. Дися, Дися, Дися. Кобыла — это та, кто тебя родила, понятно? Кобыла — это мать твоя. Кто написал слово Дися, сраная, тут пидат. Какая Валера? У меня нету с именем Валера никого. Я вообще такое имя не люблю. Мне никогда Валера не будет звонить. Мне будет звонить хоть кто, но не Валера. Валера, блядь, Валера! Валера, Валера, ты мое сердце и душа. Машонка. Все, короче, я попорхала.